بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وحبيبي إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. Относительно всех этих случившихся событий, всех этих видео, которые записывает уважаемый Абу Усман Джаузи, хочу сказать, что, во-первых, то самое первое видео, которое было записано мной, и в котором я говорил о том, что шииты готовы к дискуссии, и где было выставлены правила и регламент предлагаемой мной дискуссии, то хочу сказать, что причиной этого видео послужила тупиковая ситуация, которая сложилась у нас с Джаузи во время переписки в Вайбере. Дело на самом деле дошло до тупика, и у меня уже не было никакого выхода. То есть я не мог дальше с ним переписываться и обсуждать что-то. Хотя я туда заходил именно для того, чтобы обсудить вопрос о регламенте и правилах дискуссии, которая должна была состояться. Но, к сожалению, дело дошло до печального, и очень не хочется об этом говорить, но, к сожалению, Джаузи просто начал оскорблять и перешел на личности. И эти сообщения он не показал, то есть все мои сообщения он показал абсолютно, кроме одного сообщения. Это сообщение, которое я написал, имело следующее содержание: оставь эти слова на тот день, когда со мной встретишься. То есть я пытался его все-таки как-то остановить, но бесполезно. То есть он эти сообщения не показал. Я это для чего говорю? Для того, чтобы вы поняли, что наша переписка зашла в тупик. И именно поэтому я записал видео. И мое обращение было сделано не только к Джаузи, а любому другому человеку, который захочет обсуждать эти вопросы и проводить дискуссии, научные дискуссии, а не перепалки или взаимные обвинения. И поэтому я выложил тот регламент и те правила, которые кажутся для меня разумными и приемлемыми. И любой человек, будь это Джаузи или любой другой человек, который не согласен с каким-либо пунктом, с какими-либо правилами, то может предложить альтернативную версию, и мы рассмотрим эту версию, обсудим и, возможно, придем к какому-либо общему мнению и проведем, соответственно, эту научную дискуссию. Именно для этого я записывал видео, чтобы избежать вот этих перепалок, оскорблений взаимных и так далее, и уже перевести все на более цивилизованную и более конструктивную почву и основу. Но, к величайшему сожалению, опять все перешло в перепалки, в обвинения, в ширке, в маджус, лжец, клеветник и так далее. Все, к сожалению, опять дошло до этого. То есть я хотел избежать этого, но опять-таки наткнулся именно на эту ситуацию. И поэтому я очень всем сердцем, всей душой искренне прошу Абу Усмана Джаузи все-таки вернуться на поле конструктивного диалога, уже где можно говорить понятное дело, что мы для вас являемся заблудшими, вы для нас тоже являетесь заблудшими, но речь-то сейчас не об этом, понимаете, речь здесь о научной дискуссии, о доводах, о доказательствах и так далее и тому подобное. И вот эти обвинения во лжи, в клевете и так далее, это все на самом деле лишнее все. Очень-очень все лишнее. Я на том видео об этом говорил только для того, чтобы люди поняли, откуда растет эта история, откуда она началась. Я сказал полгода назад, мог ошибиться, мог не ошибиться, какое это имеет значение. Вели они с Абу Усманом Джаузи переговоры, или я ошибся, мне донесли неверную информацию, не вели подобных переговоров. Опять-таки, какое это имеет отношение? И почему это именно должно быть клеветой? И причем злобной и намеренной клеветой.
или уважаемый Абу Джаузи говорит о том, что я назвал его, я сказал, что он отделяет Коран и Сунну или что-то похожее. Я коранитом никого не называл, и на том видео ясно видно, что я не называю его коранитом и не обвиняю его в коранизме. Я наоборот говорю, что он из Ахли Сунны, и Ахли Сунне не подобает отделять Коран и Сунну. Он считает, что это не было отделением Корана и Сунны, я считаю, что это было отделением Корана и Сунны. Почему он не считает так? Потому что он говорит, что я сначала собирался обсуждать все на основе Корана, а потом перейти на Сунну. Я почему считаю, что это отделение Корана и Сунны? Потому что я считаю, что хадисы всего лишь являются толкованием Корана. Это все разъясняет Коран, доносит до нас ясный смысл Корана. То есть в этом значении они неотделимы. Это во-первых. Во-вторых, кто сказал, что у нас будет состояться вторая дискуссия? Мы на данный момент находились на обсуждении первой дискуссии. Кто сказал, что вторая дискуссия также состоится? То есть это неизвестно. И поэтому гадать о том, что это обсудим на второй дискуссии, на третьей дискуссии и так далее. То есть я говорил, что для меня неприемлемо отделять Коран и Сунну в том значении, что мы не можем обсуждать на дискуссии только на основе аятов. Говорить только на основе аятов. Мы этого не можем. А он именно это предлагает. Он именно это и предлагал. Хотя на данный момент он, как мне кажется, изменил свою точку зрения. То есть он говорил, будем обсуждать на одной дискуссии только на основе Корана, а потом же на другой дискуссии. Для меня это неприемлемо, потому что я хочу использовать аяты, хочу использовать хадисы, и может даже и не буду пользоваться хадисами и аятами. Это не важно. То есть он говорил, что то, что он говорил в Вайбере, что значит ты признал, что в Коране нету аятов Авилаят Али бин Аби Талиб алейхиссалам. Какое имеет это значение? Если мы и шииты, и сунниты признаем, что сунна толкует Коран, то почему мы должны ставить такие условия? Почему такая тема у нас должна быть? Возможно, я не буду никогда пользоваться хадисами, только одними аятами это докажу. Но это не значит, что я должен заранее неразумные и неприемлемые для нас обоих, для суннитов, для шиитов условия принимать. Это то есть неразумно. И поэтому я со всей искренностью, со всей доброжелательностью, со всей теплотой призываю к конструктивному диалогу и прекращению этих перепалок, которые начались в Вайбере. Обвинением в маджусизме, в клевете, в лжи, в трусости и так далее и тому подобное. И еще куча других вещей, о которых я даже не хочу сейчас говорить, чтобы не обострять ситуацию. В любом случае, уважаемый Джаузи, и я просто что хочу сказать. Уважаемый Джаузи, Абу Усман, я прекрасно понимаю, в какой ситуации вы сейчас находитесь. Вас окружает группа молодежи, молодых ахли сунна, у которых кипит кровь, которые жаждут зрелищ, которые жаждут конфликтов. И я так подозреваю, что их настроение передалось вам, взрослому человеку, у которого, я насколько понимаю, есть дети, который получил образование и в какой-то степени является образованным интеллигентом. И это настроение вот этой молодежи, необразованной, грубой молодежи передалось вам. И поэтому я хочу вам сказать, чтобы вы были внимательны, чтобы это настроение вам не передавалось. Мы все-таки люди науки, и наше дело заниматься науками, а не обвинениями и вот этими вот интригами, какими-то перепалками, взаимными обвинениями и так далее и тому подобное. Это мое такое искреннее послание вам. И я думаю, что если вы на самом деле находитесь в той ситуации, которая мне кажется, то есть на самом деле находитесь под влиянием вот этих настроений враждебных и вот этих молодежных настроений, если вы на самом деле в такой ситуации находитесь, то я думаю, что последовав моему совету и
держась подальше от этих настроений, вы только приобретете от этого пользу. А если вы все-таки, я ошибаюсь, вы в такой ситуации не находитесь, и на самом деле это ваше собственное настроение, вот это вот враждебное обвинение и так далее и тому подобное, то я также искренне, как человек, человеку советую все-таки избавиться от этого настроения. Это пагубное настроение, и никакого вреда ни мне, ни другим шиитам, против которых вы настроены враждебно, это никакого вреда не принесет, уверяю вас. Это принесет вред только вам самим. Но тема этого видео на самом деле совсем другое. Уважаемый Абу Осман Джаузи сказал, что Ибн Таймия не признает хадис о том, что трон Бога скрипит, когда он садится на трон, и что этот хадис не признается другими учеными Ахли Сунна и так далее и тому подобное, что маджусы придумали эту историю, и маджусы наводят клевету. Давайте мы этот вопрос обсудим более или менее подробно, но прежде чем приступить к данному вопросу, послушаем мнение и слова Абу Усмана Джаузи. Какой-то там Михаил или Гавриил, или не помню кто, распространяет, что Ибн Таймия сказал, что Аллах сел на трон, и трон заскрипел. То есть я ему сказал, а если сейчас я докажу, что это не так, ты себя лжецом объявишь? И после этого мрак, холодное дыхание. Недавно получил ответ от моего оппонента вокруг темы скрип трона. То есть Господь вознесся на трон, и трон заскрипел. И я сказал, что этого текста нету в произведении Ибн Таймии, и Курбан привел довод и предъявил факты. Я посмотрел, понял, осознал свои слова, что я сказал именно в данном вопросе, что они лжецы. И поэтому сейчас я хочу сказать и заявить, что они еще хуже, чем лжецы. Они даджалун. Именно даджалун. Даджал, который играет текстами. Да, я осознал, что я сказал, что они лжецы. Надо было сказать как есть. Они коварные лжецы. Каатит рахаль. Хадис. Аллах сел на трон, аж заскрипел трон скрипом нового седла. Этот текст Ибн Таймия привел. Я о чем говорил в обращении? Что Ибн Таймия данный хадис не привел. Потом скажут, ну вот Ибн Хиббан его включил в Ас-Сикат, книгу Ас-Сикат. Мы ответим. Ибн Хиббан мутасахиль. Мутасахиль. Это, если кто не знает, человек, который в вопросах таусик, то есть удостоверение личности, проявляет небольшую снисходительность. Это единогласно. Это насчет Ибн Хиббана. Все остальные скажут, что он слабый. В том числе, кто? Ибн Таймия. Где? В Маджму аль-Фатауа. Том 16. 436 страница или 463, оттуда можно начать. Где он сказал, что эти версии спорные. Он сделал та'лиль, то есть указал, что момент спорный, хадис спорный. Ибн Таймия не сказал, что он спорный момент. Да, Ибн Таймия привел тексты и сказал, они спорные. Сам Ибн Таймия говорит. Это в Маджму аль-Фатауа. Как вы сами видите, Абу Усман Джаузи всячески отрицает
наличие подобного хадиса в книгах Ибн Таймии, и более того, он отрицает, что Ибн Таймия вообще как-либо может принимать данный хадис, и что вообще ученые Ахли Сунны данный хадис не принимают. Но давайте обратимся в книги Ибн Таймии и посмотрим, что сам Ибн Таймия по этому поводу говорит. В первую очередь обратимся к книге Ибн Таймии Маджму Фатава, то есть это сборник фетв Ибн Таймии, издательство Маджма'уль Малик Фахд, Маджма'уль Малик Фахд 1416 года по хиджре или 1995 года, том 16, страница 435-436. Вот что Ибн Таймия пишет на этих страницах. ومن ذلك حديث عبد الله بن خليفة المشهور الذي يروي عن عمر. Среди этих хадисов, хадис, передаваемый от Абдулла ибн Халифы, известный хадис, который ярви ан Умар, передается от Умара. Ан Наби саллаллаху алейхи вассалям, который в свою очередь передал от пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, вакад рабаху Абу Абдуллах Мухаммад ибн Абдуль-Вахид аль-Макдаси, и который также передается Абу Абдуллахом аль-Макдаси фи Мухтарихи, в его книге Мухтар. وَتَائِفَةٌ مِنْ أَهْلِ الْحَدِيثِ تَرُدُّهُ لِإِسْتِرَابِهِ. И некоторые ученые, небольшая группа, وَتَائِفَةٌ مِنْ أَهْلِ الْحَدِيثِ, небольшая группа ученых из Ахлюль Хадис опровергли этот хадис, كما فعل ذلك أبو بكر الإسماعيلي وابن الجوزي وغيرهم, как, к примеру, Абу Бакр аль-Исмаили или Ибн аль-Джаузи и другие ученые из Ахлюль Хадис. То есть он говорит, что этот хадис, передаваемый от Абдулла ибн Халифы, известный хадис от Абдулла ибн Халифы, был отвергнут небольшой группой ученых из Ахлюль Хадис, таких как Абу Бакр аль-Исмаили и Ибн Джаузи и другие ученые Ахлюль Хадис. ولكن أكثر أهل السنة قبلوه. Но он говорит, что большинство ученых Ахли Сунны приняли этот хадис. Хадис, передаваемый от Абдулла ибн Халифы. Вафихи каля. И в этом хадисе. То есть он уже переходит к тексту этого хадиса. Вафихи каля. И говорит, что в этом хадисе говорится следующее. Что же говорится в этом хадисе, передаваемом от Абдулла ибн Халифы? Инна аршаху ау курсияху васиа самавати валь арды. В этом хадисе говорится, что трон или престол Бога охватывает небеса и землю. Ва иннаху яджлису алейхи. И что Бог восседает над ним, над этим троном или же над престолом. فما يفضل منه قدر أربعة أسابع أو فما يفضل منه إلا قدر أربعة أسابع. То есть Ибн Таймия говорит, что в хадисе сказано, что этот трон, на троне не остается места размером в 4 пальца. То есть место, свободное место, остающееся на троне, не превышает, не достигает размером в 4 пальца. То есть свободное место на троне не достигает размера в 4 пальца. Или так, или же по-другому дошло в хадисе. فَمَا يَفْضُلُ مِنْهُ إِلَّا قَدْرُ أَرْبَعَةِ أَسَابِعَ. То есть не остается свободного места на троне, разве что размером в 4 пальца. Разве что размером в 4 пальца. То есть, или же это свободное место не достигает 4 пальцев, или же не превышает 4 пальцев, если говорить простым языком. وَإِنَّهُ
وإنه ليعت به أتيت الرحل الجديد براكبه. И этот трон скрипит подобно скрипению нового седла, который скрипит из-за всадника. Трон Бога скрипит подобно скрипу нового седла, который скрипит из-за всадника. Этот хадис, который передается, это текст хадиса, который передается от Абдулла ибн Халифы, известный хадис, как говорит Ибн Таймия, который большинством ахли сунны принимается, но небольшая группа мухаддисов отвергли этот хадис, в котором говорится, что трон Бога охватывает небеса и землю, и что Бог восседает над этим троном, садится на этот трон, и что на этом троне не остается свободного места размером 4 пальца, или же по-другому, свободное место на этом троне не превышает размеров 4 пальца. И что этот трон скрипит подобно скрипу нового седла, который скрипит из-за всадника. Валяфзуль атид. Валяфзуль атид. И слово атид, то есть слово скрипение, قد جاء في حديث جبير بن مطعم الذي رواه أبو داود في السنن. Что слово скрипение дошло в другом хадисе, который передается от Джубейр ибн Мут'има, который передается Абу Давудом в его книге Ас-Сунан. То есть скрипение Божьего трона также пришло до нас в книге Абу Давуда Ас-Сунан. И далее он говорит: «Валь-хадису кад раваху уляма ус-сунна». Этот хадис передается учеными ахли сунны. Ки Ахмад ва Аби Дауд ва гайрихима, такие как Ахмад ибн Хамбал или Абу Давуд и другие ученые. И далее вот что говорит Ибн Тайми относительно данного хадиса, относительно скрипения Божьего трона. وَلَيْسَ فِيهِ إِلَّا مَا لَهُ شَاهِدٌ مِنْ رِوَايَةٍ أُخْرَى. وَلَيْسَ فِيهِ. И в этом хадисе нет никаких проблем. وَلَيْسَ فِيهِ. В этом хадисе нет никаких проблем. إِلَّا مَا لَهُ شَاهِدٌ مِنْ رِوَايَةٍ أُخْرَى. Но есть одна вещь относительно этого хадиса. То есть никаких достатков у этого хадиса нет, но у этого хадиса есть одна вещь. Что эта вещь? Эта вещь заключается в том, что другие хадисы подтверждают достоверность этого хадиса. То есть это такой оборот речи в арабском языке часто используется. К примеру, говорит, у этого человека нет достоинств, кроме того, что у него нет никаких недостатков. То есть у него нет достоинств, кроме того, что у него нет никаких недостатков. И здесь практически то же самое. То есть он говорит, что у этого хадиса нет никаких проблем, кроме того, что подтверждается этот хадис другими хадисами. То есть у этого хадиса проблем нет, его можно принимать. И плюс к этому имеются свидетельства в других хадисах, которые передаются также с подобным смыслом. وَلَيْسَ فِيهِ إِلَّا مَا لَهُ شَاهِدٌ مِنْ رَوَايَةٍ أُخْرَى وَلَفْظُ الْعَتِيدِ قَدْ جَاءَ فِي غَيْرِهِ. И слово скрипение дошло также в других хадисах. وحديث ابن خليفة رواه الإمام أحمد وغيره مختصرا وذكر أنه حدث به وكي. Этот хадис от Ибн Халифы передается имам Ахмад ибн Хамбалом и другими в сокращенном виде и приводится ими, что этот хадис также передавался Ваки. Этот хадис передавался Ваки. لكن كثير ممن رواه رعوه بقوله. Но Ибн Таймия говорит, что большинство из тех, которые передают этот хадис, передают со следующими словами. أنه ما يفضل منه إلا أربع أسابيع. Он говорит, большинство передатчиков этот хадис передают со следующими словами, что не остается свободного места на троне, разве что размером в 4 пальца. То есть 4 пальца остается свободный
место размером в 4 пальца остается свободным на этом троне. То есть он выше говорил, что двумя разными оборотами дошел этот хадис. Один хадис, то есть один оборот заключался в том, что не остается размера даже в 4 пальца, свободного места даже в 4 пальца. А в другом говорилось, что это свободное место не превышает 4 пальцев. То есть в одном говорилось, что это свободное место не достигает 4 пальцев, а в другом месте говорилось, что это свободное место не превышает 4 пальцев. Вот что дальше говорит Ибн Таймия. فَجَعَلَ الْعَرْشَ يَفْضَلُ مِنْهُ أَرْبَعُ أَسَابِعَ. Эти передатчики, то есть в этом хадисе, в этом обороте сказано, что арш остается свободным, место на арше остается свободным размером в 4 пальца. То есть место на арше остается свободным размером в 4 пальца. وَأَعْتَقَدَ الْقَاضِي وَابْنُ الزَّاغُنِي. То есть он говорит, что верили Кади и Ибн Загуни, верили وَنَحْوُهُمَا, и подобные им люди верили صِحَّةَ هَذَا اللَّفْظِ, верили в достоверность этих слов. То есть то, что именно сказано в хадисе, что остается размером 4 пальца, они верили в достоверность этих слов. وَتَكَلَّمُوا عَلَى مَعْنَاهُ, и говорили относительно значения этих слов. И говорили, что بِأَنَّ ذَلِكَ الْقَدَرْ لَا يَحْصُلُ عَلَيْهِ الْإِسْتِوَاءُ, что размером в 4 пальца Бог не восседал над троном, то есть он оставлял это место свободным. وَالْحَدِيثُ قَدْ رَوَاهُ ابن جرير الطبري في تفسيره وغيره ولفظه. Этот хадис также передается от Табари в его толковании Корана, который звучит следующим образом: وَإِنَّهُ لَيَجْلِسُ عَلَيْهِ فَمَا يَفْضُلُ مِنْهُ قَدْرُ أَرْبَعِ أَسَابِعَ. То есть Табари передает уже в другом обороте, другими словами, что свободное место на троне не достигает размера в 4 пальца. То есть свободное место на троне не достигает размера 4 пальца. Это Ибн Джарир ат-Табари в своем толковании в таком обороте с такими словами привел. То есть, как мы видим, во-первых, он говорит, Ибн Таймия относительно данного хадиса говорит, что большинство ахли сунны принимали этот хадис, несмотря на то, что небольшая группа все-таки отрицали этот хадис. И более того, он говорит, что «Валейса фихи илля ма лаху шахидун мин риваятин ухра», что в этом хадисе нет никаких проблем, кроме того, что другие хадисы свидетельствуют о достоверности данного хадиса. То есть, другими словами, вообще нет никаких недостатков, кроме достоинств. У этого хадиса, кроме достоинств, ничего нету. Это что касается Маджму Фатава, где он приводит этот хадис. То есть я обращаюсь к Абу Усману ибн Джаузи и хочу спросить: уважаемый Абу Усман, вы утверждали, что невозможно в его книгах найти данный хадис. Вот, пожалуйста, Маджму Фатава. И более того, он подтверждает, что этот хадис не имеет никаких проблем, и другие хадисы свидетельствуют о достоинствах данного хадиса, о достоверности данного хадиса. И более того, он приводит толкование относительно того, что значит свободные места размером 4 пальца на троне и так далее и тому подобное. Но у нас имеются также и другие свидетельства о том, что Ибн Таймия принимал этот хадис и более того настаивал на этом хадисе, и любого, кто отрицал данный хадис, назвал глупым и не имеющим веры человеком. К примеру, баяну тальбис аль-джахмия фи та'сиси бида'ихим аль-каламия. Баяну тальбис аль-джахмия переводится как разъяснение фальсификации джахмитов. Разъяснение фальсификации джахмитов принадлежит
Ибн Таймия, том 3, издательство то же самое, которое и было упомянуто относительно Маджму Фатава, то есть Маджмауль Малик Фахд, 1429 года хиджры, издание. Исследователь Ахмад Муаз Алаван Хакки. Издана в Медине эта книга, том 3, как я уже сказал, Баяну Тальбис аль-Джахмия, том 3. Нам нужна страница 242. Прошу прощения. Том 3, страница 246. Том 3, страница 246. Вот что говорит Ибн Таймия. Вакаля фи китабихи. Ад-Дарими в своей книге пишет, говорит следующее. Хаддасани Мухаммад ибн Башар Бандар, передал Мухаммад ибн Башар. Хаддасана Вахаб ибн Джарир, который передал от Вахаб ибн Джарира. Хаддасана Аби, который передал Вахаб ибн Джарир, передал от своего отца. Каля, отец Вахаба ибн Джарира сказал: Сами'ту Мухаммад ибн Исхак. Я слышал, как Мухаммад ибн Исхак юхаддису ан Якуб ибн Утба. Я слышал, как Мухаммад ибн Исхак передавал хадис от Якуб ибн Утбы. Ан Джубейр ибн Мухаммад ибн Джубейр ибн Мут'им, который в свою очередь передавал хадис от Джубейр ибн Мухаммад ибн Джубейр ибн Мут'има. Ан Абихи, который передавал от своего отца. Ан Джаддихи, который в свою очередь передавал хадис от своего деда. Каля, дед сказал, Каля Расулуллах, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва алихи вассалям, сказал следующие слова: Инна Аллаха фавга аршихи. Поистине Всевышний Аллах находится над троном. Фаука самавати, который находится над небесами. Фаука арды, который находится над землей. Ва иннаху ла яитту бихи атитар рахли бирракиб. И поистине скрипит этот трон, скрипит подобно скрипу сидения, который скрипит из-за всадника. То есть подобно скрипу сидения, который скрипит из-за всадника. То есть, как мы видим, Баяну Тальбис аль-Джахмия, Ибн Таймия данный хадис приводит. Но что он говорит далее? Вахада аль-хадис, этот хадис, он говорит, равахуль имам Ахмад, передается имам Ахмад ибн Хамбала, фи китаби рад аль-Джахмия, в его книге «Опровержение джахмитов». Ан иддати машайихин минхум ибн Башар, от некоторых ученых, от некоторых передатчиков, среди которых находится Ибн Башар. Каля фихи ан Джубейр ибн Мухаммад ибн Джубейр ибн Мут'им ан абихи ан джаддихи, который передает от Джубейр ибн Мухаммад ибн Джубейр ибн Мут'има, который передает от отца, который передает от своего деда. Каля. И в котором говорится: «Ата Расулуллах а'раби», к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел некий бедуин. Факаля я Расулаллах, и который сказал: «О посланник Аллаха, джухидатил анфус, вадаатил аял, ванухикатил амвал, вахалакатил ан'ам, вастаскиллах лана». Этот бедуин жаловался на засуху и попросил пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, сделать дуа за дождь, за то, чтобы пошел дождь. Попросить Аллаха, чтобы он не спаслал дождь. Каля Расулуллах. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал следующие слова: «Инна Аллаха ла ясташфи'у бихи аля ахадин мин халкихи ша'нуллахи азам мин залика вайхак».
И пророк за это начал его порицать. «Атадрима Аллах?» И спросил этого бедуина: «Знаешь ли ты, кто такой Аллах?» И далее пророк сам отвечает на свой вопрос. «Инна аршаху аля самавати». Его трон находится над небесами. «Хакада». «Ва иннаху лаяитту бихи атиита рахли бирракиб». И далее пророк говорит: «Поистине этот трон, который находится над небесами, скрипит подобно скрипу нового седла, который скрипит из-за всадника». То есть точно так же, как седло скрипит из-за того, что на него садится всадник, также скрипит трон Бога, согласно этим словам. وقال ابن بشير في حديثه. Ибн Башар в своем передаваемом им хадисе говорит: «Инна Аллах фаука арши». Всевышний над троном. «Ва аршуху фаука самавати». Его трон находится над небесами. «Ва каулуху фил хадис». И далее Ибн Таймия объясняет уже данный хадис и доходит до этого места. То есть он сначала объясняет относительно того, что бедуин попросил сделать за него дуа, и он разъясняет ответ пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то есть приписываемый пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, ответ в данном хадисе объясняет. И далее говорит: «Вахадаль хадис кад ют'ину фихи ба'азуль муштагилина биль хадис». В данном хадисе видят недостаток некоторые хадисоведы. То есть «Вахадаль хадис кад ют'ину фихи ба'азуль муштагилина биль хадис». Некоторые мухаддисы, некоторые занимающиеся хадисами люди видят в этом хадисе недостаток. В каком хадисе? В хадисе, где говорится о скрипе Божьего трона. «Интисаран лиль джахмия». И почему они видят недостаток? Почему они приписывают недостаток данному хадису? «Интисаран лиль джахмия». Чтобы помогать джахмитам. То есть врагам Ибн Таймии, врагам Ахлюль Хадис, врагам Ахли Сунны. То есть он говорит, некоторые люди, занимающиеся хадисами, приписывают данному хадису недостаток, чтобы помочь в этом джахмитам, чтобы помочь идеологии джахмитов. То есть они являются помощниками джахмитов. Те люди, которые видят недостаток в этом хадисе, являются помощниками джахмитов. И очень интересно узнать мнение Абу Усмана Джаузи относительно того, что люди, отрицающие, видящие в этом хадисе недостаток, являются помощниками джахмитов, то есть врагов Ахли Сунны и врагов Ибн Таймии и Ахлюль Хадис. И хотелось бы узнать, чтобы Джаузи Абу Усман разъяснил данный момент, являются ли те ученые, которые, по его мнению, считают данный хадис слабым, помощниками джахмитов. Очень было бы интересно узнать это, насчет этого мнения Абу Усмана Джаузи. وَإِنْ كَانَ لَا يَفْقَهُ حَقِيقَةَ قَوْلِهِمْ وَمَا فِيهِ مِنَ التَّأْتِيلِ. Даже несмотря, далее он говорит, они являются помощниками джахмитов, даже несмотря на то, что они не понимают, о чем говорят. То есть они не понимают, что на самом деле помогают джахмитам. وَإِنْ كَانَ لَا يَفْقَهُ حَقِيقَةَ قَوْلِهِمْ. То есть эти некоторые занимающиеся хадисами люди, которые видят недостаток в данном хадисе, не понимают, что они являются помощниками джахмитов, и не понимают, что означают на самом деле их слова. وَمَا فِيهِ مِنَ التَّأْتِيلِ. И не понимают, что их слова означают отмену атрибутов Бога, отмену атрибутов Бога. Ат-та'тиль, который так порицается Ибн Таймии, Ахлюль Хадис и Ахлю Сунной. И также порицается Абу Усманом Аль-Джаузи. То есть он говорит, те люди, которые видят недостаток в данном хадисе, являются помощниками джахмитов, несмотря на то, что не понимают, о чем говорят, и также их слова означают та'тиль, то есть отмену атрибутов Бога. Та'тиль, отмену атрибутов Бога. Что полагается в Ахлюль Хадис и в Ахли Сунны за та'тиль? Что они думают о тех людях, которые отменяют атрибуты Бога?
делают та'тиль. Что они думают? Так вот, те люди, которые, по мнению Ибн Таймии, те люди, которые отрицают данный хадис и видят в этом хадисе недостаток, несомненно, делают та'тиль, то есть отменяют атрибуты Бога. Вастибша'ан лима фихи мин зикриль атид. Из-за того, что, то есть они хотят помочь джахмитам, или же ау истибша'ан лима фихи мин зикриль атид. Или хотят они помочь джахмитам, или же они просто являются трусами. Или же они просто являются трусами, то есть они боятся лима фихи мин зикриль атид. Боятся, что в хадисе использовано слово скрип. Боятся, то есть отрицают этот хадис, приписывают ему недостатки, потому что боятся из-за того, что в этом хадисе использовано слово атид. То есть Абу Усман аль-Джаузи, который из-за слова атид отрицает этот хадис, может ли он подпадать под эту категорию, о которой говорит Ибн Таймия? Кама фа'аля Абу Касим аль-Муаррих. Как это сделал Абу Касим, историк Абу Касим. Он говорит, Абу Касим боялся этого хадиса, потому что там использовано слово скрип, и поэтому он видел недостатки в этом хадисе, приписывал этому хадису недостаток. А некоторые другие доказывают недостаток этого хадиса только тем, что этот хадис передается только от Мухаммад ибн Исхака. И далее он говорит, ما أن هذا الحديث وأمثاله وفيما يشبهه في اللفظ والمعنى لم يزل متداولا بين أهل العلم ما أن هذا الحديث. Уважаемый Джаузи, прошу быть в данном случае весьма и весьма внимательным. ما أن هذا الحديث وأمثاله وفيما يشبهه في اللفظ والمعنى. То есть этот хадис, он говорит, и подобные ему хадисы, и все те хадисы, которые по смыслу и по словам, по выражениям похожи на этот хадис, лам язаль мутадавилян бейна ахлил илм, всегда бродили, всегда существовали среди ученых, среди людей, которые занимались науками. То есть подобные хадисы всегда были среди ученых, он говорит. Халифан ан салифин, и передавались от поколения в поколение, из поколения в поколение. Эти хадисы и похожие ему хадисы передавались из поколения в поколение и существовали среди ученых всегда. Лам язаль мутадавилян, всегда существовали среди ученых. Валам язаль салафул умма ва аимматуха яравуна залика равията мусаддикин бих. Он говорит, всегда умма, всегда исламская умма и имамы исламской уммы, всегда умма, он говорит всегда, использует слово всегда, всегда умма и имамы уммы передавали этот хадис, еще раз повторяю, передавали этот хадис, но передавали не как обычные люди, а люди, которые всей душой поверили в этот хадис. Яравуна залика риваята мусаддикин бих. То есть передавали этот хадис как люди, которые всей душой поверили в этот хадис, в эти хадисы. Этот хадис и подобные ему хадисы. То есть он говорит, всегда умма и имамы уммы передавали эти хадисы, этот и подобные ему хадисы, полностью, всей душой поверив в них. И далее он говорит, рада бихи аля ман халафаху мин аль-джахмия. И приводили эти хадисы, рада бих, приводили этот хадис аля ман халафаху, против тех, которые противостояли им. Противостояли этому хадису, значению этого хадиса. Приводили этот хадис против тех, которые противостояли. К примеру, кому? Мин аль-джахмия, к примеру, джахмитам. Против джахмитов приводили. Муталаккина лидалика бил кабуль. Муталаккина лидалика бил кабуль. То есть они, умма и имамы уммы, сталкивались, то есть имели дело с этими хадисами,
Каким образом? Принимая их. То есть, другими словами, проще говоря, они принимали этот хадис. Умма и имамы уммы принимали этот хадис. Он говорит: «Хатта кад раваху имам Абу Бакр Мухаммад ибн Исхак ибн Хузейма». Он говорит, до такой степени, то есть до той степени, что этот хадис передается имамом Абу Бакром Мухаммад ибн Исхак ибн Хузеймой. То есть он говорит, что даже имам Абу Бакр Мухаммад ибн Исхак ибн Хузейма передает этот хадис фи китабихи фи таухид, в своей книге, которая написана относительно единобожия. И что это за книга? Аллади иштарата фихи аннаху ла яхтаджа фихи илля би ахадис ас-сикат. Би ахадис ас-сикат аль-муттасилат аль-иснад. То есть он говорит, что до той степени, что этот хадис передается имамом Абу Бакр Мухаммад ибн Исхаком ибн Хузеймой в его книге, которая написана относительно таухида, и в которой иштарата фихи, этот имам Мухаммад ибн Исхак ибн Хузейма обусловился, то есть дал себе слово фихи в этой книге, ла яхтаджа фихи илля би ахадис ас-сикат аль-муттасилат аль-иснад. Он дал себе слово, что в этой книге он будет приводить только те хадисы, которые передаются от доверенных людей и которые имеют муттасилятуль иснад, и которые имеют непрерывную цепочку передатчиков. То есть он говорит, что эти хадисы даже передаются, этот хадис даже передается в книге имама Абу Бакра Мухаммад ибн Исхака ибн Хузеймы, который приводит этот хадис в своей книге, которая написана по поводу единобожия, и в которой он дал себе слово, что будет приводить только хадисы от заслуживающих доверия людей, сикат, аль-муттасилат аль-иснад, и хадисы, которые имеют непрерывную цепочку передатчиков. То есть, другими словами, этот хадис приводится в его книге, таким образом является достоверный, он это хочет сказать. И далее он говорит: «Вамимман ихтаджа бихил хафиз Абу Мухаммад ибн Хазм». Из тех людей, которые использовали этот хадис в качестве довода, является Абу Мухаммад ибн Хазм. Фи мас'алати истидарат аль-афлак. Ма анна Абу Мухаммад хаза мин а'ля мин нас. И он говорит, что этот Абу Мухаммад, который использовал этот хадис в качестве довода, то есть Абу Мухаммад принимал этот хадис в качестве достоверного хадиса, и он говорит: «Ма ан Аба Мухаммад хада мин а'ля мин нас», что он говорит, Абу Мухаммад является одним из самых знающих людей. То есть он для него, Абу Мухаммад, который признал этот хадис достоверным, является одним из самых знающих людей. Ла юкаллиду гайрах, который не следовал другим. То есть он говорит, ла юкаллида гайрах, ла юкаллиду гайрах. То есть Абу Мухаммад не был человеком, который просто придерживался чужих мнений. Он был собственных мнений. Вала яхтаджа илля бима таспуту индаху сиххатаху. И он говорит, что Абу Мухаммад не был из числа тех людей, которые приводили в качестве довода те хадисы, достоверность которых они не верили. Другими словами, он говорит, что Абу Мухаммад верил в достоверность всех тех хадисов, которые он использовал в качестве довода. وَلَيْسَ هَذَا الْمَوْضِعِ وَهَؤُلَاءِ يَحْتَجُّونَ فِي مُعَارَضَةِ ذَلِكَ مِنَ الْحَدِيثِ بِمَا هُوَ عِنْدَ أَهْلِهِ مِنَ الرَّأْيِ السَّخِيفِ الْفَاسِدِ الَّذِي يَحْتَجُّ بِهِ قِيَاسُ الْجَهْمِيَّةِ. И он говорит, он на данной странице говорит о тех людях, которые враждуют с этим хадисом. То есть он говорит о тех личностях, которые не принимают данный хадис и считают данный хадис недостоверным. Как, к примеру, Абу Усман аль-Джаузи. То есть он говорит в данном случае о таких людях, как Абу Усман аль-Джаузи, который не считает этот хадис достоверным. وَهَؤُلَاءِ يَحْتَجُّونَ فِي مُعَارَضَةِ ذَلِكَ مِنَ الْحَدِيثِ. И эти люди, которые приводят доводы для борьбы с этим хадисом, то есть приводят доводы, чтобы опровергнуть этот хадис, бима хуа инда ахлихи мин ар-рай, то есть
с помощью тех вещей, то есть приводят доводы те вещи, которые находятся у людей, которые следуют собственным мнениям. То есть, он, проще говоря, говорит, что وَهَؤُلَاءِ يَحْتَجُونَ فِي مُعَارِضَةِ ذَلِكَ الْحَدِيثِ بِمَا هُوَ عِنْدَ أَهْلِهِ مِنَ الرَّأْيِ. То есть, они только собственным домыслом, то есть, только опираясь на собственные домыслы, опровергают этот хадис, проще говоря. То есть, эти люди приводят в довод, чтобы опровергнуть данный хадис, те вещи, которые имеются у них. Что это за вещи? Эти вещи домыслы. Эти вещи всего лишь домыслы. Ас-сахиф. Сумасшедшие, тупые домыслы. Мина-ра-и сахиф. Глупые, тупые домыслы. Аль-фасид. Испорченные, глупые домыслы. Аллади яхтаджа бихи киясуль джахмия. Которые используют домыслы, которые используют джахмиты. Враги Ахли Сунны. Джахмиты враги Ибн Таймии, Ахли Сунны, Ахлюль Хадис. То есть он говорит, те люди, которые не принимают этот хадис, приводят в довод свои домыслы. Какие домыслы? Простые? Нет, не простые. Сумасшедшие, глупые и испорченные домыслы, которые используются джахмитами. Кахтиджаджа Абил Касим аль-Муваррих. Как, к примеру, довод Абуль Касим Муварриха фи хадис. И далее он говорит, что в качестве довода, то есть в качестве довода для борьбы с этим хадисом, они приводят хадис, который приписывается Аусаджа, который передается от Аусаджа. То есть он говорит, что для борьбы с этим хадисом приводят довод, который передается, хадис передается от Аусаджа. وهذا الحديث, и этот хадис от Аусаджа, мимма я'ламу сиябу ахлюль хадис, аннаху казибун, мухталикун. И что этот хадис, который передается от Аусаджа, и который противоречит данному хадису, и который используется для борьбы с этим нашим скрипящим хадисом, он говорит, этот хадис от Аусаджа является у Ахлюль Хадис ложью и выдумкой. Ложью и выдумкой. Этот хадис, который приводится для борьбы с этим скрипящим хадисом, среди Ахли Сунны, среди Ахлюль Хадис считается ложью и выдумкой. Вааннаху муфтарин. И что он является и что вааннаху муфтарин, и что этот хадис является клеветой, вааннаху лам ярауху кад алимун мин уляма аль-муслимин, что этот хадис никем, ни одним из ученых мусульман не передается. فَمَنْ رَدَّ تِلْكَ الْأَحَادِيثِ الْمُتَلَقَّاتِ بِالْقَبُولِ. И тот, кто отрицает эти хадисы, которые принимаются учеными, принимаются, то есть хадис о скрипе и похожие ему хадисы, وَاحْتَجَّ فِي نَقْضِهَا بِمِثْلِ هَذِهِ الْمَوْضُعَاتِ, и приводят в качестве довода, то есть опровергает эти хадисы и приводят в качестве довода выдуманные хадисы, такие как от Овсаджи, выдуманный хадис, как от Овсаджи, فَإِنَّمَا سَلَكَ سَبِيلَ مَا لَا أَقْلَ لَهُ وَلَا دِينَ, то он проходит путь, использует методы тех людей, которые не обладают разумом и не обладают верой. То есть те люди, которые опровергают данный хадис, используя выдуманные хадисы, такие как хадис от Аусаджа, эти люди используют метод, который присущ безумцам и людям, которые не обладают верой. وَكَانَ فِي ذَلِكَ مِمَّنْ يَتَّبِعَ الظَّنَّ وَمَا تَحْوَى الْأَنْفُسِ. И является из числа тех людей, которые следуют своим предположениям и вожделениям собственных душ. وَهُوَ مِنَ الْمُقَلِّدِينَ لِقَوْمٍ لَا عِلْمَ لَهُمْ بِحَقِيقَةِ حَالِهِمْ. И являются последователями тех людей, которые не обладают знаниями о собственном состоянии. То есть люди, которые отрицают этот хадис, следуют за людьми, которые невежды. И они невежды не только об окружающих, но даже о самих себе. Не знают ничего. То есть они невежды даже по отношению к самим себе. То есть, как мы видим, Ибн Таймия не только
не приводит в своих книгах этот хадис, но он более того приводит и более того доказывает достоверность этого хадиса и всячески порицает всех тех, которые не следуют этому хадису и отрицают этот хадис и видят в этом хадисе какой-то недостаток. Возможно, мой перевод, мое объяснение как-то имело какой-то недостаток, и поэтому, иншаллах, в письменном виде этот перевод также будет иметься, и любой желающий может воспользоваться словами Ибн Таймии. И все-таки я надеюсь, что какое-то понятное и допустимое, и приемлемое, и ясное разъяснение последует от Абу Усмана Аль-Джаузи. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.